Здравствуйте, дорогие друзья! Содружество творческих сил и ивантеевские поэты приветствуют вас. Тема наших стихов – «Весенняя мозаика». Весна красна. Весна красна опять бушует, ветрами южными звеня, грачей кормежкою балует, на пашню вытащив червя. На солнце топит снег неспешно, капелью радостной звучит, раскинув лужицы небрежно, что для детишек как магнит. На крыше греет смирных гулек, слегка им перья теребя, скамьи готовит для бабулек, чтоб не тревожились зазря. Коту расчесывает шерстку, собаке старой лечит бок, и из ростка, что как наперсток, пушистый достает цветок. В порядке этом и заботе природы видим доброту. Весна все дни в своей работе, чтоб мир познал всю красоту. Апрельский рассвет. Казалось мне, строчки стихов запылали в рассветном апрельском костре, как будто бы солнце космическим далем читало стихи на заре. А может, рассвета коснулся художник, пылающий кистью огня, замыслил невидимый мастер, быть может, картину рождения дня. А может быть, музыку краски играли, вовлек их в игру дирижер, и даже, казалось, глухие внимали и слышали пламенный хор. А может быть, солнце апреля влюбилось, вдруг бросило в краску лицо, и сердце влюбленное гулко забилось, и чувства сомкнулись в кольцо. На солнце глядели лазурное небо до прядки седых облаков. Апрельский рассвет, если б ал он так не был, и не было б этих стихов. Весеннее счастье. Весеннее счастье иное на вкус. Оно не похоже на все остальное, оно как манисты из солнечных бус, как пение ветра, как что-то живое. Оно светлой грустью искрится в глазах и нежно касается губ очертания, томление души в перламутровых снах, полет в небеса, в облаках мироздания. Вобравши в себя сердце стук, Божий свет подарит всем крылья на долгие годы. Оно на все чувства досточный ответ, ведь счастье – частичка душевной свободы. Я иду по лесу соловьиному, и весна поет над головой. Сколько весен вдаль глухую минула, но я помню голос их живой. Вот они звенят букетом лютиков, вот они черемухой шумят, вот и я иду, махая прутиком, как и много-много лет назад. Исцеление любовью. А я всегда любовью исцеляюсь. Уставший разум рифмой ворошу, в стихах душой и сердцем растворяюсь, и рифму нужную найти спешу. Чтоб ввысь познать, я к звездам улетаю. В ковше большом я как в такси качусь, с летящими кометами играю, то обгоняю, то в хвосте тащусь. А захочу, так с неба сразу в море. Киты, дельфины, крабы, все мое. Никто ни с кем не пребывает в ссоре. Здесь мирное, счастливое житие. Не нужен паспорт, не нужна прописка. Гармония царит и чистота. В любви, как рыба, утонуть нет риска. Душа поет, покой и красота. Америки здесь нет и Украины, и войну здесь не уходят с головой. Смотрите, люди, как живут дельфины. Они не делят Крым на твой и мой. И пусть моя фантазия без меры, я оптимизма слышу голоса. Полны любви, полны надежды, веры. Все океаны, горы, небеса. А я всегда любовью исцеляюсь.
уставший разум рифмой ворошу. В стихах душой и сердцем растворяюсь, и фразу нужную найти спешу. Я откинул штору с окна, стала лучше видна весна. Среди неба деревьев верхи, яркой зелени островки. Я откинул штору с души, и она прошептала: «Пиши». Стала строчки легко рифмовать, утром рано с рассветом вставать. Мы откинули шторы с умов, пересох вдруг поток лживых слов. Путь открылся, чтоб мир понимать и нежней по ночам обнимать. Пусть раздвинутся плотные шторы, и появятся счастья просторы. Похожу по траве я босой, пока солнце в зените не встало, и умоюсь холодной росой, что с цветка мне в ладони упало. Я бруском проведу по косе, зазвенит ее тонкое жало, и на скошенной мной полосе ляжет гребень высокого вала. А вокруг, куда взглядом не кинь, красота подмосковного лета и небесного купола синь, и кузнечик, стрекочущий где-то. Я не вдруг рассуждаю с собой, я с лягушками мило толкую. Не ходи ты, лягушка, босой, а то пятки подрежу косой, но не как всегда, ни в какую. И поет свою песню коса, свою песню цветущего лета, а за лугом слышны голоса, то деревня встающая примета. Светлый месяц май. Робко листва пробивается, холоду клёны не рады. Редко такое случается, в мае прошли снегопады. Задымился зеленью светлый месяц май, на ветвях затерянный соловьиный рай. Вишни белым пламенем вешнего костра с вечера до раннего светятся утра. По земле расстелены светлые ковры цвета нежной зелени молодой травы. Небо то нахмурится, то блеснет лучом. Строчки слов рифмуются как бы ни о чем. Просто настроение плещет через край. В такт сердцебиению бьется в строчках май. У деревни Высокого на крутом берегу, где густые осокари, я к любимой приду. Где стрекочут кузнечики, где трава зверобой. Хорошо летним вечером любоваться тобой. Я возьму твои волосы, поднесу их к губам. Я тебя, моя молодость, никому не отдам. Сейчас я прочту перевод стихотворения французской поэтессы Андре Лаброс. Называется «Весна любви». Женщина в пикантной нежной блузке, вороны, кричащие сквозь ветки, няни с запахом духов французских, скамейка меж деревьев, две соседки, улыбка на губах приятных, милых, природа зеленеет, теплый вечер, остатки зимних холодов постылых тихонько выдувает майский ветер, открыты жалюзи, и солнце светит, божественным теплом душа согрета. Река Селин водой пространство лечит. Краснеют маки, значит, скоро лето. Любовь проснулась, ждет благословения. Шагами легкими земля примята. Весна изысканно дарит мгновенья, водой омыла все, что сердцу свято. Альпийских красок чудо пробуждение, волна и парус, как слияние судеб, заманивают в дивное круженье любовь мою, что есть и ту, что будет. Не курите. Как быть с дурной привычкой? Вы курите в лесу, природу отравляя, плюете в красоту.
Хоть раз не закурите и воздуха вдохните, волшебного, лесного, чистейшего такого, и вас он напитает, здоровье вам поправит, и радость вам доставит, и защитит от бед. Природа – лучший лекарь, и хвойная аптека – изысканнее самых престижных сигарет. Березы дышат на рассвете. Березы дышат на рассвете, когда расходится туман, и в этом сказочном секрете таится быль, а не обман. Я видела, она дышала, береза средь своих подруг, и паром нежным обнимала свой стан, изгибы тонких рук, и жизнь невидимая рядом текла нежнейшим ручейком, касаясь незаметным взглядом всего, что видимо кругом. И капли тихие спадали, дождя вчерашнего с листвы, как будто прошлого печали снимали бережно с души. Береза милая сплакнула и задышала вновь и вновь, и наши души всколыхнула, что в них всегда жила любовь. Что ни происходит на земле, и чего только не случается, все ж весна на смену злой зиме вновь идет, и солнце улыбается. Ничего, что затянулись холода, но природу не переломить. Все она прощает нам всегда и не ждет, что мы благодарить станем мироустроение ее. Солнце свет или благодать дождя, или прекрасный огненный рассвет. Все отдать готово, не судя. У природы распорядок на века. Только не мешай ей, человек. Станет наша жизнь поистине легка, коль с природой сдружимся навек. Много ли для этого от нас требует природа? Нет, ничуть, лишь любви, да добрых рук и глаз. Только так гармонию вернуть. Да еще поменьше бы машин, чистый воздух, чтобы подарить детям, внукам и для их души праздник жизни этот сохранить. Пусть в этот дивный день, сметая тьму и лень, лик солнца яркий свет нам ниспошлет сонет. Пускай развеет он холодный зимний сон, и оживет душа, любовью дыша, зовет в полет с собой весенний ветер. Пой, пускай душа легко доставит высоко, из лжи и зла тянет. Вновь вырвемся в полет.